Всем привет, меня зовут Вика. Давайте посмотрим новый расклад Таро для мужчин. Зачем она появится? С какой целью? Настраивайтесь на расклад, загадывайте женщину. И как обычно смотрим, какая сейчас у вас ситуация. Как всегда для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Знаете, вот вы уже начинаете выходить из той ситуации печальной, которая у вас была. Вот потихонечку, знаете, вот как просветление. Может быть, вы уже поняли, что как бы, ну, переживать, и грустить и страдать это без толку. Может быть, помогают друзья-приятели, либо же родственники, да, которые как-то подбадривают вас, вселяют как-то надежду, да. Вот перед вами, знаете, вот открываются как будто новые горизонты, вот новая жизнь. Вам дается новый шанс жизни. Вот уже сейчас, знаете, у вас все не так печально, как было раньше. Был у вас очень сложный период, потому что вы потеряли женщину, которую вы не то что любили, вы ее боготворили. Был очень тяжелый, очень сложный период у вас, но вы его уже либо же преодолели, либо начинаете преодолевать. Как-то вот вы начали брать себя в руки, начали работать над собой, да, ушли в работу как-то, ну, то есть вы отвлекаетесь. И поэтому вы стоите на грани, вот уже на краю серьезных кардинальных перемен в вашей жизни. Итак, давайте как посмотрим, какая же женщина должна к вам появиться. Женщина, знаете, которая, скорее всего, вами манипулировала. Это женщина, которая очень как-то настороженно, что ли, к вам относится, даже агрессивно. Женщина, которой вы давали деньги. Она такая вот вся из себя дамочка, любит красивую жизнь. Но в то же время вот почему-то, знаете, вот какие-то страхи переполняют эту женщину. Вот она как-то к людям вообще относится, ну, с недоверием, что ли. Какая-то такая вот, она, знаете, вот жизнь ее побила, похоже. Так, а зачем она вообще к вам появится? Давайте-ка посмотрим. Знаете, у нее сейчас довольно такой сложный период. Вот вы с ней расстались, да, и как-то вот у нее все пошло не так. Вот абсолютно не так, как она себе думала, может быть, как она намечтала, да. Жизнь пошла совершенно в другую сторону. Мужчина, с которым она, скорее всего, сходила налево, он также ее бросил, да. Мужчина, ну, чисто попользовался ней и ушел. Вот она, знаете, она не знает, куда себя приткнуть, куда метнуться, что ей делать дальше. Она как-то вот рассчитывала на этого мужчину, теперь же, когда его нет, когда особо нет даже личной жизни, нет особо финансов, она вспомнит про вас. Она, знаете, может даже, она будет вот какой-то период, может быть, сомневаться. Ну, то есть выходить с вами на связь, не выходить, как именно вот с вами связаться, да, вот, потому что она прекрасно понимает, что вы также злитесь, вы обижены на нее, да. Она прекрасно понимает, что у вас очень неплохое финансовое состояние, да, ну, то есть у вас деньги есть. Пусть не олигарх вы, но деньги вы зарабатываете, то есть финансовая часть жизни у вас стабильная. Она может, знаете, даже как-то вот появиться очень неожиданно. Причем может, так знаете, появиться вот как будто бы с наездом. Либо же с какой-то претензией. Вот, допустим, там ты мне что-то не сделал, либо же ты мне там деньги на что-то не дал, либо еще что-то. Ну вот у каждого это будет своя ситуация проигрываться. Ну вот какой-то такой, знаете, наезд будет у нее. Так, давайте-ка посмотрим, что еще она будет творить, вытворять. Она, знаете, вот у нее плохое финансовое положение сейчас.
у нее нет как таковой личной жизни. Вот она привыкла красоваться, а это ведь все нужно оплачивать, на это ведь нужны денежки, и немалые деньги, чтобы и хорошо выглядеть, да, и хорошо одеваться и так далее. Вот у нее сейчас такое довольно плачевное состояние, и она вспомнила о вас. Вот она сначала вот с какими-то нападками может появиться, да, вот как бы, чтобы не ударить в грязь лицом, чтобы даже вот сейчас вот как бы на коне выглядеть, да, она и сейчас вот хочет как бы опустить вас, да, вот как бы ты виноват, да, ты мне что-то там не сделал, что обещал, либо же ты мне там не дал денег или еще чего там. Так. Она может, да, она может перейти поплакаться, какая она бедная несчастная. Вот она сначала как-то так может агрессивно с выяснениями отношений появиться, потом начать, знаете, вот как-то так по-женски, по-хитрому подлизываться, да, вот давить на жалость. Но это скорее касается, конечно, не тех пар, которые уже там 10-20 лет назад разошлись, а у кого, ну, более-менее еще свежий разрыв, да. Хотя некоторые люди даже спустя несколько лет бывает сходятся. В жизни всякое, в принципе, бывает. Вот она начнет рассказывать, как ей плохо, как она поняла свои ошибки, да, вот как ей плохо без вас живется, как у нее нету финансов, и вообще она, ну, вся такая сейчас белая и пушистая, да, вот такие вот своего рода бабушкины сказки она начнет вам рассказывать. Давайте-ка посмотрим, зачем она это будет делать, да, ну, в общем-то, понятно, ну, все-таки уточним. Да, потому что у нее ограничения. Вот она, знаете, она появится не потому, что у нее безумная любовь, нет. Она вот может появиться, потому что у нее не хватает финансов. Вот она хочет красоваться, она снова хочет быть королевой, а денежек-то нету на все это. Поэтому она вспомнит о вас. Вот она себя ограничивает. Она очень сильно ограничивает себя в том, что она любит. Она, может быть, не покупает такую дорогую одежду, она не ходит туда, куда ходила раньше, да, вот она совершенно другой жизнью сейчас живет. Вот, знаете, такое ощущение, как будто из королевы человек превратился в Золушку просто. Так. Причем она, знаете, вот она как-то резко, неожиданно может ворваться в вашу жизнь, да. Она может петь, знаете, о своей любви. Вот четко, да, естественно, эта любовь придуманная будет только для своей выгоды, для своих каких-то интересов, да, вот, потому что, ну, женщине нужно срочно поправить свое финансовое положение. Вот женихов как таковых нет, уже женихи разбежались, да, вот. А вас она вот помнит, она все равно, несмотря ни на что, она помнит, она прекрасно знает, что вы ее любили. Может быть, даже до сих пор кто-то из вас еще ее не забыл, да. Она вот, знаете, она может давить на жалость. Она вот, в общем-то, она знает ведь очень хорошо ваш характер. Она знает, как крутить, вертеть. Но только вот она, знаете, она не учла один момент не учла. Что вот когда человека предают, да, вот когда делают больно, то в каком-то роде, да, вот в некотором роде, человек просто меняется. Меняется не кардинально, нет. Он, в общем-то, такой же, как и был. Но человек становится, может быть, не такой доверчивый, да, человек уже становится более осторожный, да, вот такие вот моменты. Некоторые люди вот говорят, что больше я не позволю о себя ноги вытирать, да, я не позволю веревки вить из себя и так далее. Ну, то есть этого она не учла. Она думала, что так легко и просто. Вот она объявится, да, там спустя уже, может быть, большое время, да, и вы там ее с распростертыми объятиями встретите, да. Но не тут-то было. Она этого никогда не получит больше. Ваши распростертые объятия, скорее всего, закончились. Да, посмотрите, очень четко выпало. Боже, ну шикарно. Вот 3 карты.
с обманом придет, вот с обманной любовью, да, вот она будет рассказывать, что вот, может быть, она не может вас забыть, как ей плохо, вот обманная любовь, через обман она захочет помириться с вами. Понимаете, вот эти вот три карты, они вот как резюме, вот они подводят черту. Этим все сказано, вот для чего она появится. То есть, дорогие мужчины, будьте осторожны, будьте внимательны, если ваша бывшая появится, да. Ну, как бы держите ухо востро, потому что влюбленного человека или же человека, у которого, ну, до конца чувства не умерли, ну, в общем-то, раскрутить можно, поверьте. Вот хоть вам и кажется, что да нет, да никогда, если у вас еще не до конца, да, умерли чувства к вашей женщине, то поверьте, ну, в общем-то, умелая, умная женщина, она может вас раскрутить, она может наговорить все, что угодно, да, даже сама поверить, ну, может, в свое вранье, так сказать. А вы тем более можете поверить. Поэтому будьте внимательны, очень осторожно общайтесь с вашей бывшей, если она захочет с вами мириться. Хорошенечко все взвесьте, проверьте, потому что она может рассказать о каких-то своих проблемах, может быть. Если у вас есть возможность, то проверьте, может быть, через знакомых или еще как-то, да, а может, у нее нету таких проблем, да, может, у нее совершенно какие-то иные корыстные планы на вас, да, вот как-то так, поэтому держите ухо востро. Вот такой был расклад сегодня. Кому понравился, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. И всем пока!